Всем привет! В этом отзыве я расскажу про риф Оазис Бич Резорт Шарм Шейх. Номера расположены в одно-двухэтажных корпусах, которые равномерно распределены по территории отеля. За вид на море придется переплатить 40 долларов у туроператора единоразово или 10 долларов в день в самом отеле. Номера Reef Oasis Beach стандартные и уже довольно уставшие. В номере есть кровать, телевизор, чайник, бесплатный сейф, холодильник и санузел. Убирают тут каждый день и очень плохо. Ван доллар качество уборки не улучшает. Персонал улыбчивый и дружелюбный, но к итальянцам в отеле отношение особое, иногда даже в ущерб другим отдыхающим. Например, для вас пляжного полотенца может не быть, а для итальянцев найдется. Хороший английский, итальянский и русский на ресепшене. Остальной персонал тоже в целом все понимает или по крайней мере умело делает вид. <music> Кухня Риф Oasis Beach Resort хорошая и разнообразная. Каждый день есть разная рыба, кальмары и осьминоги через день. Из мяса есть телятина и курица, два-три вида каждый день. Есть овощи гриль. Вкусные спагетти с пармезаном и болоньезом. Хороший выбор фруктов и сладостей. Вкусный кофе есть в баре возле пинг-понга с видом на море. В ресторане кофе растворительно алкоголь местный и коктейли из него. Если дать доллар на чай, нальют бутылочное, а не кеговое пиво. На пляже алкоголя нет, только пиво. На территории отеля есть 7 бассейнов, один из них с подогревом. Есть 9 горок, из которых работают 4. Есть 3 джакузи при спуске на пляж. Пляж Риф Оазис около 300 метров в длину. Песок с ракушником, вход в воду плавный и удобный полотенец иногда не хватает. Лежаков достаточно, но если вы отдыхаете компанией, найти места на пляже рядом может быть сложно. Главная фишка отеля – красивый коралловый риф. Один из лучших в шарм шейхе Трансфер в аэропорт занимает 40 минут, до старого города можно добраться на такси за 20 минут и 3 доллара. Таксисты просят 5 и нужно торговаться. В целом, Riff Oasis Beach Resort хороший отель. Главные минусы это плохая уборка в номерах, Wi-Fi только на ресепшене и завышенные в 4-5 раз цены в магазинах на территории отеля. Относительно цен в торговом центре в 15 минутах ходьбы. Плюсы это ресторан с видом на море, пляж с плавным входом в воду и шикарный коралловый риф. Моя оценка 4 с плюсом. Если это видео было вам полезно, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Если есть вопросы, задавайте в комментариях. С радостью отвечу. До встречи!